Вот список, кого Украина дает на обмен. Вот список, кого Украина дает на обмен. Кого вы даете на обмен, Россия? А? Ну, давайте играть в открытую. Вот вам список, у вас там 1 миллион наших пленных. Кого вы даете на обмен? Выстраивайтесь, пожалуйста, слева направо. Строимся слева направо в алфавитном порядке. Кто есть на букву А? Не, ну ты ж А. Ты ж А. Ну да, скажи ему, где стать. Кто ниже, вставай вперед. Да, ты красавчик, ты именно взял самый маленький и поставил впереди себя самого большого, блин. То, что надо. По алфавиту. По алфавиту разберитесь. Кто повыше на задний план, кто пониже на передний план. Ну, неделю назад. 3 месяца просидел, попал к нам на видео и попал в список. Но только ваши не хотят менять. Сейчас этот самый решающий момент, как вас выдать в Россию. Опускай руки, опускай руки. Кто с нами не говорил? Поднимите руку. Кто с нами не говорил? Поднимите руку. Да. Не узнаю. Вы ДНР в основном все? ДНР и ЛНР, правильно? Как я угадал? А тут? Тоже ДНР? Кто из россиян с нами не говорил? Вы Россия, вы Россия, вы Россия, вы Россия. Все, понял. Ну, как минимум 4 человека. Так, все, прошу тишины. Ребят, не галдите, пожалуйста. Нам тут так само, как и вам, наверное, не сильно хочется стоять. Хочется сделать это все максимально быстро и максимально понятно для вас. Потому что это для вас тоже очень надо, на самом деле. То, что мы сейчас делаем. Вот. Всем добрый день. День может этот быть для вас действительно добрым. Потому что мы сейчас будем говорить конкретно о вопросе вашего обмена. Вопрос обмена и список, который у меня в руках, утвержден уже 2 сторонами. То есть это не только украинский список обмена или российский. Это список, утвержденный 2 сторонами. Сейчас я буду зачитывать ваши фамилии, имена, отчества. От вас просьба. Как только я зачитываю фамилию, поднимите руку. Я понимал, да, чтобы мы поняли, кто есть правильные данные, неправильные данные. Если я что-то не так сказал, скажите, что я не так сказал фамилию, да. Потом, кого я зачитал, кто поднимает руку, скажите, как долго вы находитесь в плену. Если вы помните количество дней, находитесь вы в плену, то скажите количество дней. Если помните недели, скажите недели. Если помните месяц, примерно скажите, сколько вы находитесь в плену. Все, понятно, да? Звание, должность еще. Звание, должность, количество дней или сколько находитесь в плену. Так, это раз, два. Так, никто из вас сейчас в объектив камеры не попадает, потому что есть Женевская конвенция, которая запрещает показывать без согласия пленных. То есть вас. Но это 13-й пункт Женевской конвенции. Есть 14-й пункт Женевской конвенции, который говорит о том, что вы оставляете за собой свои гражданские права. То есть если кто-то из вас не хочет попасть в объектив камеры, молниеносно прошу принять решение, но если вы не хотите участвовать в этом разговоре, все это слушать, и отправиться к себе в свои спальные помещения, заниматься своими важными делами. То есть прямо сейчас. Потому что я уже начинаю сейчас зачитывать список. Да? Дальше мы продолжаем снимать всех тех, кто отозвался. Почему мы это делаем? Как обычно. Многие из вас с нами разговаривали. Знаете, меня зовут Владимир, это Дмитрий, мой коллега, мы журналисты. Почему мы это все время делаем публично? Да просто для того, чтобы это все показывать, для того, чтобы люди знали, как это на самом деле происходит. И каждый пусть делает для себя свои выводы. Значит, Абрамов Олег Сергеевич, 31.05.90 год. Рядовой Абрамов Олег Сергеевич, номер расчета. В плену со 2 марта. Почти 4 месяца. Почти 4 месяца. Что значит номер расчета или что? Номер расчета минометной батареи мотострелкового батальона. А должность. А звание? Рядовой. Рядовой, понял. Авдеев Александр Дмитриевич. Авдеев Александр Дмитриевич, стрелок. Почти месяц находится. Почти месяц, да? Антропов Сергей Александрович. Антропов Сергей Александрович, рядовой. Нахожусь 3 месяца в плену.
Понятно. Архипов Алексей Валерьевич. Сержант Архипов Алексей Валерьевич, наводчик-оператор БМП-2, 2 месяца. Боенко Никита Юрьевич. Я. Рядовой Боенко Никита Юрьевич, стрелок-автоматчик. В плену почти 3,5 месяца. Парилов Максим Владимирович. Рядовой Борис Максим Владимирович, снайпер. Нахожусь 1,5 месяца. Бездольный Игорь Олегович. Я. В плену с 8 Просто мая. руку сразу же, вот я зачитываю фамилию, поднимайся, чтобы Дима успел. Рядовой. Сколько в плену? С 8 мая по 25 июня. Безручка Руслан Николаевич. Рядовой, механик-водитель, механизированная рота, в плену 4 месяца. Безусенко Александр Валерьевич. Рядовой, в плену 92 дня. Беклешов Кирилл Сергеевич. Ефрейтор, старший разведчик, в плену 3 месяца. Бельтихин Владислав Анатольевич. Рядовой снайпер, 2 месяца в плену. Борисов Виктор Александрович. Нет Борисова? Борисов это кто-то из инвалидов, наверное, да? Да? Он не ходячий, да? Значит, сними меня, пожалуйста, я просто скажу, что Борисов Виктор Александрович, вот, он не ходячий, поэтому он в камере, но он в списке. Он в списке, передашь. Бурлака Богдан Владимирович. Я. Рядовой, в плену 90 дней. Васильченко Владислав Игоревич. Рядовой, 92 дня в плену. Вахрушев Олег Вячеславович. Я. Старший прапорщик и старшина разведроты. 1,5 месяца в плену. Вахтеров Станислав Станиславович. Я старший разведчик, 100-115 дней в плену. Владимиров Андрей Николаевич. Старший сержант фельдшер, 49 дней в плену. Волков Александр Викторович. Я. Рядовой, почти 4 месяца. Воронов Петр Владимирович. Я младший сержант, старший стрелок, почти 3 месяца в плену. Вотинов Денис Алексеевич. Я. Вотинов Денис Алексеевич, рядовой. В плену с 1.05. Галеев Вадим Фаримович. Ефрейтор, старший разведчик, в плену 3 месяца. Галкин Роман Николаевич. Я. В плену 1,5 месяца, стрелок рядовой. Ганин Юрий Владимирович. С 8 мая в плену, рядовой стрелок. Генштейн Герман Александрович. Рядовой наводчик танка. В плену с 5 марта, 3,5 месяца. Головцов Иван Викторович. Я капитан, в плену 3,5 месяца. Должность. Начальник автомобильной службы. Головенский Алексей Сергеевич. Я. Майор, летчик, 112 дней плена. Горовенко Денис Андреевич. Горовенко. Тоже кто-то знает? Лечится, все. Передайте, кто знает, Горовенко Денис Андреевич, он в списке, но нет. Григорьев Константин Александрович. Я. Рядовой, стрелок, в плену 3 месяца. Григоров Владимир Витальевич. Григоров Владимир Витальевич. В плену с 8 мая. Сержант, командир стрелкового отделения. Гуржиев Григорий Анатольевич. Я. Рядовой. С 29 день. Таулов Максим Андреевич. Я прапорщик, начальник аппаратной связи, 3 месяца в плену. Демьяненко Михаил Николаевич. Я. В плену 1,5 месяца, рядовой стрелок. Дидиков Данила Павлович. Я. Рядовой, 3 месяца в плену. Елистратов Александр Михайлович. Я. Сержант гранатометчик, в плену 50 дней. Есин Виктор Андреевич. Я водитель КамАЗа, 99 в плену. Жила Анатолий Викторович. Я. Рядовой. Подожди, пусть он подойдет, потому что сильно... Помощник гранатометчика, рядовой, в плену 3 месяца. Жовна Виталий Валерьевич. Жопна Виталий Валерьевич, рядовой. До 3 месяца. Заднепровский Денис Сергеевич. Так, стоп, вы с алфавитом что-то не дружите? Подойдите. Да. Я поломал. Наводчик-оператор БМП. 3 месяца и 5 дней в плену, рядовой. Запорожец Сергей Григорьевич. Я.
Запорожец Сергей Григорьевич, рядовой, в плену с 1 марта, 117 дней. Заступайло Сергей Николаевич. Я рядовой, в плену с 9 мая, стрелок. Захарченко Илья Витальевич. Я рядовой, 92 дня в плену. Семель Александр Олегович. Я рядовой месяц. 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 Иванников Константин Александрович. Я. Иванников Константин Александрович, центральный инструктор, младший сержант, почти 4 месяца в плену. Иванченко Геннадий Владимирович. Я Иванченко Геннадий Владимирович, рядовой стрелок, 3,5 месяца в плену. Катин Дмитрий Юрьевич. Я Кадин Дмитрий Юрьевич, рядовой стрелок, в плену 117 дней, с 1 марта. Казаренко Михаил Сергеевич. Я. Казаренко Михаил Сергеевич, водитель-заправщик, старший сержант, в плену 112 дней. Кайсин Роман Иванович. Я. Рядовой стрелок, 117 дней в плену. Камышанский Андрей Викторович. Рядовой стрелок, в плену месяц и 20 дней. Карлаш Владимир Игоревич. Я Карлаш Владислав Игоревич, Владислав, рядовой стрелок, в плену 1,5 месяца. Карнаухов Дмитрий Сергеевич. Карнаухов Дмитрий Сергеевич, рядовой стрелок, в плену 107 дней. Коломойцев Эдуард Витальевич. Я. В плену 66 дней, рядовой стрелок. Волосов Михаил Сергеевич. Я сержант. Стоп. Вижу. Сержант, старший стрелок, 83 дня в плену. Толчин Иван Иванович. Я рядовой стрелок, в плену 1 месяц. Козлов Алексей Игоревич. Я капитан штурман, в плену 112 дней. Кравцов Роман Юрьевич. Я Кравцов Роман Юрьевич, рядовой стрелок, в плену 3 месяца, 3 недели. Кузев Владимир Станиславович. Рядовой, взвод обеспечения, в плену 104 дня с 13 марта. Кузнецов Александр Николаевич. Николаевич. Кузнецов Александр Николаевич, рядовой, 2 месяца провел. Кулаков Александр Сергеевич. Кулаков Александр Сергеевич, рядовой стрелок, в плену 1,5 месяца. Лавренов Павел Владимирович. Рядовой стрелок, 1,5 месяца в плену. Лазаренко Константин Алексеевич. Лазаренко Константин Олегович, водитель рядовой. Олегович? Да, Олегович. В плену 3 месяца, 4 месяца почти. 4? Да. Лысков Дмитрий Александрович. Илья Александрович. Лысков Илья? Да. Понял. Противотанкист, наводчик, рядовой, в плену 114 дней. 03 на 3 84 года? Да. Лига Эдуард Юрьевич. Лыга. Через да, пишется? Да. Да, понял. Прапорщик запаса. 3 месяца в плену. Липов Александр Сергеевич. Я командир инженерно-саперного взвода, в плену с 25 марта. Гусин Владислав Владимирович. Гусин Владислав. Неходячий. Все, я помню, недавно. Да. Гусин Никита Евгеньевич. Неходячий. Тоже неходячий. Ну, Гусин оба неходячий. Лукьянчук. Братья, что ли, нет? Однофамильцы. Лукьянчук Станислав Александрович. Рядовой стрелок, в плену 1,5 месяца. Любимцев Денис Владимирович. Любимцев тоже, наверное, не ходячий, да? Никто не знает. Любимцев Денис Владимирович 2002 года. Молодой. Может, на больнице. Ну, ладно. Разберемся. Беговый пишет. Матвеев Валерий Николаевич. Старший сержант, стрелок, в плену 47 дней. Матя Кубов Тимур Малик Хайтабаевич. Хайтбаевич, рядовой, командир отделения, в плену 52 дня. Хайтбаевич? Хайтбаевич. Одна лишняя. Медведь Сергей Исидорович. Медведь Сергей Исидорович, в плену 105 дней, рядовой гранатометчик. Мельник Андрей Александрович. Я прапорщик,
старшина реактивной артиллерийской батареи, в плену 3 месяца. Мороз Евгений Сергеевич. Я. Рядовой 3 месяца в плену. Не Белица, если я правильно читаю, не Белица, Вячеслав Владимирович. Не Белица, не Белиця, нема, да? Не дай вода, Алексей Алексеевич. Рядовой, наводчик танка Т-72В3 в плену с 20 мая. Немцев Илья Владимирович. Я. Рядовой стрелок в плену с 25 марта. Немчинов Артем Сергеевич. Рядовой в плену 3 месяца. Хорошо, нехорошо, Михаил Анатольевич. Я лейтенант, командир женсаперного взвода, в плену почти 3 месяца. Окунев Дмитрий Денисович. Я. Рядовой водитель, в плену с 1 мая. Аношка Илья Сергеевич. Я. Рядовой стрелок, в плену 45 дней. Будет кто-то прослушивать потом эти фамилии. Еще раз. Поножко Илья Сергеевич, в плену 45 дней, рядовой стрелок. Пастушков Евгений Александрович. Рядовой стрелок, в плену 1,5 месяца. Переверзев Максим Геннадьевич. Я, Переверзев Максим Геннадьевич. Рядовой стрелок, в плену почти 4 месяца. Петенко Валерий Александрович. Рядовой в плену 1,5 месяца. Петряков Александр Александрович. Я. Рядовой стрелок, в плену 72 дня. Поздняков Игорь Николаевич. Я. Рядовой радиотелефонист, в плену ровно месяц. Приходько Максим Евгеньевич. Я. Приходько Максим Евгеньевич, рядовой водитель, разведчик. Пустоветов Дмитрий Валерьевич. Старший сержант, командир отделения, в плену со 2 марта. Вертковский Артем Владимирович. Я. Стрелок, помощник гранатометчика, рядовой, в плену с 8 мая. Раджабов Фархади. Я, Раджабов Фархади, в плену 4 месяца, командир танка, сержант. Рафик Адринат. Я. В плену со 2 марта. Капитан, командир роты. Рыбка Алексей Александрович. Я, рядовой стрелок, в плену 1 месяц. Романов Руслан Владимирович. Я, младший сержант, стрелок, с 5 мая в плену. Только попал к нам на интервью сразу на одно. Почти да? что, да. Как во многих случаях. Рябовичев Артем Николаевич. Я, рядовой водитель-механик, в плену с 1 мая. Рязанцев Андрей Андреевич. Я. Рядовой, в плену с 1 марта. Самойленко Илья Андреевич. Я. Стрелок, рядовой, в плену 46 дней. Самхат Наби Тайсирович. Я. Младший сержант, командир отделения, почти 4 месяца. Свиридов Михаил Андреевич. Свиридов Михаил Андреевич, рядовой, в плену с 13 марта, больше 100 дней. Семигулин Рафаэль. Я, рядовой стрелок, в плену 1,5 месяца. Рафаэль Рабильевич. Семибратов Вячеслав Валерьевич. Он, нога у него в камере. Нога. Понял, все. Сыроватко Олег Геннадьевич. Сыроватко Олег Геннадьевич. Подождите. В плену со 2 марта 115 дней, разведчик, радиотелефонист. Сергеевич Александр Анатольевич. Я. В плену 68 дней, рядовой стрелок. Скамейкин Алексей Александрович. Скамейкин Алексей Александрович, ефрейтор, механик-водитель БМП-3, 115 дней в плену. Слепченко Сергей Алексеевич. Слепченко Сергей Алексеевич, нет? Слободенюк Владислав Александрович. Я. Ефрейтор, разведчик-радиотелефонист. В плену со 2 марта. Сокол Дмитрий Витальевич. Я. Рядовой гранатометчик, в плену почти 4 месяца. Салуянов Александр Александрович. Я. Сержант, оператор-наводчик, в плену 4 месяца. Спиридоненко Георгий. Я. Сержант, командир отделения гранатометчика, в плену с 8 мая. Стекольников Павел Вячеславович. Командир танка, сержант, в плену 4 месяца. Степанов Дмитрий Аркадьевич. Я. Рядовой снайпер, в плену 3 месяца. Столпов Александр Анатольевич. Я Александр Анатольевич, рядовой водитель, 4 месяца. Видите, жена, наверное, правильно записала вашу фамилию. Мне так долго рассказывали об этом. Тоже побыли у нас недавно и попали в список. Видите. Такиев Расим Сабирович.
удар поворота капитан. Плену со 2 марта. Таран Виталий Анатольевич. Рядовой наводчик БМП-1, месяц в плену. Тарасенко Дмитрий Владимирович. Я, старший лейтенант, командир танкового взвода, в плену 112 дней. Татаренко Роман Павлович. Рядовой гранатометчик 3 месяца. Темный Иван Сергеевич. Я, рядовой, разведчик-гранатометчик, в плену 115 дней. Теплинский Игорь Сергеевич. Я, младший сержант, наводчик-оператор БМП, 4 месяца в плену. Тимофеев Герман Владимирович. Тимофеев. Нет? Не ходячий, наверное? Нет. Не ходячий. Толстой Сергей Игоревич. Я, рядовой, 92 дня в плену. Третьяков Валерий Валерьевич. Валентинович, рядовой и рядовой стрелок 92 дня в плену. Трусов Алексей Александрович. Рядовой гранатометчик, в плену 3,5 месяца. Ушаков Андрей Николаевич. Я, рядовой механик, водитель. Не видно еще раз. Повторите, пожалуйста. Рядовой механик, водитель, в плену 3 месяца. Пархитов Тимур. Я, Пархитов Тимур Иратович, ефрейтор, инспектор, 6 мая в плену. Фатьянов Иван Я. Васильевич. Старший сержант, командир танка, 4 месяц в плену. Федоров Владислав Михайлович. Я, младший сержант, командир танка, в плену 4 месяца. Фокин Евгений Александрович. Рядовой механик, водитель 4 месяца в плену. Хлебников Андрей Витальевич. Рядовой стрелок, в плену 3,5 месяца. Харунжи Илья Анатольевич. Харунжи Илья Анатольевич, рядовой, 117 дней в плену. Хромов Никита Александрович. Я наводчик-оператор, 3 месяца. Цимбалист Александр Александрович. Я. Не видно. Подожди. Я. В плену 3,5 месяца, охранник. Должность звания. Охранник. Охранник, Это да, ж я да. забыл. Это ж... Вы, кстати, это самое, вагнеровец, да, наверное? Нет. Ну как, ну это ж, вы же не штатный российский военный. Европолис, да? Не знаю. Через какую компанию вы наверное? Редут. А, да. То же самое. Вагнер. Вагнеровец, познакомьтесь. Это же Вагнер, ребят. Ну вот, пожалуйста. Да. Ну, если вы не штатный российский военный, если у вас нет звания должности, если вы нанялись через частную охранную фирму и сюда приехали убивать людей, то кто вы? Не, ну конечно, вы же не приехали убивать людей, понятно? Здесь вообще никто не приехал. Так, побелить, покрасить, но я вам просто доповедаю, кто вы. Просто наемник. Символист, да? Закончил? Да. Чевардов Анатолий Алексеевич. Чевардов. Ходячий что ли? Черник Максим Витальевич. Старший сержант, в плену 4 месяца. Чумак Юрий Викторович. Прапорщик, в плену 65 дней. Чуприн Дмитрий Владимирович. Я, рядовой стрелок, в плену 1,5 месяца. Шалаев Юрий Владимирович. Я, лейтенант, Не видно, не видно. С 3 апреля. Вы же кадровик? Да? Параллельно, да. А, это вы там были кадровик, и сюда приехали командир взвода, правильно? Так точно. Ясно. Шандаринский Дмитрий Анатольевич. Я. В плену со 2 апреля, водитель, сержант. Шарапов Роман Денисович. Я, Шарапов Роман Александрович, прапорщик. Дата рождения. 26.09.1987 года. Дата правильная. С 1 мая в плену. Дата правильная, отчество перепутал. Хотя я не думаю, что это существенно. Не Понятно. Шатравин Павел Игоревич. Неходящий. Неходящий. Да, был такой. Шишкали Николай Сергеевич. Я, старший сержант, заместитель командира взвода, 115 дней. Шугаев Алексей Юрьевич. Сержант, командир танка, 4 месяца в плену. Юшков Дмитрий Александрович. Я. Младший сержант стрелок, 2 месяца в плену. Ягодин Вячеслав Яковлевич. Я. В плену 50 дней, рядовой стрелок. Яловничий Павел Дмитриевич. Я, рядовой, в плену 92 дня. Все, что мы делаем, это наша собственная инициатива. Мы этого добиваемся. Мы с первого дня публикуем интервью со всеми вами. То есть, кто был, тот прекрасно знает, что с нами можно поговорить, рассказать свою историю. И многие из вас, кстати, уже популярные люди, не только в Украине, не только в России, но и
как бы за рубежом. Вот, поэтому это мы делаем с первого дня не потому, что нам вот как-то сильно хочется с вами поговорить, да? А потому что там в России должны знать правду. Почему я вообще это начал делать? Смотрите, первые дни войны, первые дни полномасштабного вторжения России. Вы все эти истории прошли, вам рассказывать это не надо. Россия вторгается сюда, идут тысячами, десятками тысяч машины, военные, их разбивают, трупы разлетаются, машины жгут, колонны жгут. Я это публикую у себя в соцсетях. Говорю, что происходит вообще, вы посмотрите, что творится, вы зачем вторглись, зачем вам эти все смерти? Мне россияне в комментариях, как думаете, что пишут? Ну вот вы там жили, что? Что угодно могут. Вы все врете. Не, реально. Ну что, это фейк. У нас нет потерь. У них целый месяц не было потерь. Вы это знаете не хуже меня. У них целый месяц не было, они не признали ни одного пленного за первый месяц вторжения. Когда за первый месяц вторжения сюда максимум пришло людей и максимум попало в плен именно за первых 1,5-2 месяца вторжения. А у них ничего не было, понимаете? Поэтому мы делали эти все интервью с вами и будем продолжать их еще дальше делать. И ваши родители берут эти интервью, приносят своим крутезным военно-начальникам, показывают и говорят: нет, мой сын не пропал без вести, и мой сын не погиб, как некоторым уже по 2 похоронки пришло. А вот мой сын в плену, занесите его, пожалуйста, в список пленных. И когда Россия начинает говорить о том, что Украина срывает обмен, страна, которая с первых дней публикует и показывает все об этой войне и об этом вторжении, все подетально. И это о нас говорят те, кто первых 1,5 месяца старался вообще абсолютно все скрыть и продолжает пытаться скрыть. И они говорят, что мы якобы срываем как-то обмен. Я единственное, что хочу спросить, ну вот у россиян все фейк, да? Мы снимаем эти интервью, это фейк. Мы показываем пленных, фейк. Показываем трупы, фейк. Кто здесь фейк, кто здесь не россиянин, там не ДНРовец? Пожалуйста, выйдите, скажите. Ну, если нет таких, которые фейк, да, можете передать им всем привет. 2 обмена последних сорвалось подряд. 2 обмена последних сорвалось подряд. Вас, вот примерно, я не знаю, когда кого сюда вас свезли, я вижу некоторые лица, с которых мы в других местах общались, буквально неделю назад, 4 дня назад, там 5 дней назад. Но вы видите, что именно сюда вот вас массово свезли и массово собрали. Это не просто так, потому что опять-таки захотелось вас покатать. Это потому, что вас нужно поменять. А чтобы вас поменять, нам нужно собрать вот этот список, привести вас сюда и утвердить его с российской стороной, чтобы они вас забрали. А нам нужно, естественно, забрать своих. Когда мы все это делаем, мы думаем о них, мы думаем о своих людях, которых нам нужно забрать домой. Но если по общим договоренностям пришли к тому, что в точке 0, да, на линии соприкосновения, условно, где происходят боевые действия, не должно происходить за 500 метров от этой точки 0 никаких ни обстрелов, ни маневров, ни вообще ничего. Последние 2 обмена везли вас, таких как вы, российская сторона умудрилась обстрелять эти конвои. Я говорил со многими из вас, вы мне рассказывали истории о том, что у нас не было связи. Мы ехали, у нас не было связи. Может, у них до сих пор нет связи? Может, у них левая сторона не знает, рука не знает, куда стреляет правая? Я же не говорю, что они умышленно обстреливают конвой с пленными. Я этого не знаю. Я просто знаю, что происходят обстрелы, конвой разворачивается и уезжает. Все, обмен закончен на этом. Вот это 2 последних обмена таких произошло. Сейчас мы хотим забрать своих неходячих людей, инвалидов из России. Здесь тоже достаточно среди вас таких. Мы их запрашиваем, мы хотим забрать. Мы поговорили, наша сторона поговорила с вашей. Есть люди, которые этим занимаются. Утвердили конкретные списки. Сегодня вы должны были ехать домой. В последний момент Россия говорит: нет.
Нам нужно еще 2. Вот к этому списку, который я вот только что зачитал, нам нужно еще 2. Еще 2 человека. Кто эти 2 человека, я не знаю. Я явно с ними точно не общался. Но я подозреваю, что это каких-то 2, знаете, VIP есть. VIP. Почему я спрашивал, сколько вы в плену? Это неинтересно. Но я слышал 4 месяца, 3 месяца, 100 дней, да? А эти люди здесь не пробыли недели. Они играются в игры, понимаете? Они собирают наших пленных, вот так вот, массово собирают, выстраивают всех. Показывают, начинают рассказывать, их здесь 1000, их здесь 10 000. Потом ко мне в комментарии приходят, говорят, там уже 100 000 ваших пленных. Я говорю, бери больше, 1 000 000. Только назовите мне, пожалуйста, кого вы даете на обмен. Вот список, кого Украина дает на обмен. Вот список, кого Украина дает на обмен. Кого вы даете на обмен, Россия? А? Ну, давайте играть в открытую. Вот вам список, у вас там 1 000 000 наших пленных. Кого вы даете на обмен? Я вам зачитаю, может быть, вам будет интересно, кто конкретно в России занимается вашим вопросом, решением вашей судьбы. Кого назначили, кому нужно обращаться вашим родственникам конкретно. 2 марта на базе Национального центра управления обороной РФ, которым руководит Михаил Мизинцев или Мизинцев, был создан межведомственный координационный штаб по гуманитарному реагированию. И этот штаб кто возглавляет? Правильно. Тоже Михаил Мизинцев. Совпадение? Вот. То есть этот человек конкретно занимается вопросом Россия. Этот человек занимается конкретно вот мамы там, да. Вот этот человек согласовал вот этот вот список с этими всеми людьми, с нашим человеком, что у нас тоже есть такой человек. Они находятся в непосредственном контакте, это не секрет ни для кого. Вот они согласовали, вот Украина этих всех людей сюда свезла. И вот в последний момент говорит, не, так обмен не будет. Дайте нам еще 2 там VIP-персон. Ну так тоже не будет. В принципе. Что про конвенцию? Ну, тяжело раненых по конвенции обменивают по той самой Женевской конвенции, о которой я вам сразу говорил, которую мы свято любим и чтим. Тяжело раненых передают и обменивают сразу же после того, как они пришли в транспортабельное состояние. То есть, когда их можно только перевозить, их сразу без вопросов должны менять. В рамках этого обмена мы хотим забрать именно таких своих людей. Неходячих. Вот отдать ваших неходячих, и в том числе вас всех, которые в нормальном состоянии, которые могут вернуться и стать в строй, которые могут вернуться, которым ФСБ скажет, расскажи мне это, они расскажут все. Там, да? Ну, есть же такие случаи у нас уже. Парамошкин там, например, вернулся. У меня на интервью, все интервью плакал, не знаю почему. Там все интервью смеялся. И рассказывал, и смеялся даже тогда, когда его колонну жгли, рассказывал, как его колонну жгли, идет и смеется. Ну, наверное, что-то там, да, я не психиатр, конечно. А мама тоже плакала мне в трубку. Рассказывала о том, что все мы славяне, зачем нам друг друга убивать. А там села и как робот говорит, то, что творят эти нацисты в Украине, это невозможно. Их нужно срочно победить. Может, кто-то про нацистов расскажет, не? Ладно. Начинается повторно, начинается все то, что обычно на интервью, но их слишком много. Кто желает, кто не был, кто желает рассказать свою историю, кто желает рассказать, многие здесь уже рассказывали ее, кто искренне хочет ее рассказать, потому что в России у вас такой возможности не будет ничего уже рассказать правдиво и искренне. Пожалуйста, можете обратиться к администрации. Мы подождем полчасика, если кто-то захочет, сядем, поговорим, расскажем, опубликуем. Ну вот так вот. Все. Вопросы, может, есть у кого-то? Не, реально вопрос. Это же вопросы вашего обмена. Сегодня? Сегодня должен был быть обмен, но ваше государство не подтвердило режим тишины.
Что вы спрашиваете? Обмен перенесся или отменился на данный момент? Нет, обмен не может отмениться. Обмен может отмениться только с российской стороны, но мы это не знаем. А мы вас здесь всех, да, собрали специально для этого. Или вы думаете, нам нечего делать? Возить туда, сюда привезти, всех собрать. Если, конечно, обмен сорвется, то не исключено, что вас развезут. У нас сейчас уже лагерь есть для военнопленных. Если обмен сорвется, вас отсюда увезут. Если вас отсюда увезут, то считайте, что обмен сорвался. Полностью. Вы должны понять, что вы нам не нужны. Мы тратим деньги на то, чтобы вас содержать, кормить. Нам нужно забрать своих людей. Ну, есть, я не знаю, какие еще вопросы. Может, кто-то хочет с нами поговорить, чтобы мы сразу выяснили и понимали. Ну, говорите. Пообщаться. С вами, да, пообщаться. Пообщаться отдельно, хорошо. Еще Покажи, пожалуйста, человека, который изъявил желание сам с нами пообщаться. Представьтесь, потому что вы не... Матякубов Тимур Малик Хайдбаевич. Рядовой, командир отделения. Дата рождения? 18.12.82 года. Хорошо. Потому что вот международная пресса, она понять никак не может, как вот люди хотят с нами пообщаться. Ну вот так вот. Вот так вот хотят пообщаться. Вот так и общаются все. Еще вопросы, ребята. Говорите, задавайте. Смотрите, я вам объясню вот про этот режим тишины, да? Россия дает запрос на 2 ВИПов, помимо вас. Украина говорит, нет, но мы уже договорились, как договорились, да? То есть давайте проводить обмен в рамках договоренности. Россия, мы не подтверждаем режим тишины, обмена не будет. И продолжаются дальше торги. Я не знаю, может вам повезет, и этих 2 ВИПов включат в ваш список, и вас завтра поменяют. Ну, я не знаю. А может быть, Украина со своей стороны вместо этих 2 ВИПов тоже попросит кого-то взамен. У нас же много людей из Азовстали, например. Азовцев много у нас, а? Которых у вас называют нацистами там. Хотя вот на молодом человеке в зеленой футболке, насколько я помню, присутствуют точно такие же наколки. Что скажете? Ничего. В принципе, ничего. А вы что был раньше националист. Что будем делать? Убивать друг друга из-за татуировок? Раньше был националист. Да я понял. Что будем делать? Из-за татуировок друг друга будем убивать? Где вы видели таких нацистов, которые никуда не вторгались, а дома у себя защищали свою землю? А ну приведите мне такую аналогию историческую. По-моему, нацисты, они вторглись, да, в одну страну, во вторую, в Советский Союз, да. То есть вопрос не столько в наколках, сколько в действиях. А в России почему-то считают, что вот Азов это нацисты, потому что нашли там 3 наколки. Раздели и заставили крутиться людей до трусов. Это не смущает никого там из любителей Женевской конвенции, а? Сколько осудили это действие? Я не слышал осуждения, может есть. Дайте ссылку, почитаю. Все, вопросов нет? Это снято для того, чтобы ваши это увидели. Они смотрят эти все видео. И они, возможно, возьмут телефон и начнут обрывать. Что давайте, забирайте. Ну это работает тогда. Это работает. То есть вот кто с нами был на интервью, их забирают, меняют, потому что работает ваша схема «Ищи своих не бросай». Сколько людей были брошены на поле боя? Поднимет кто-то руку? Ну, мы понимаем, что как бы все не поднимут. Все не поднимут. Все не поднимут. Да. Хотя статистика если мы сейчас интервью. сделаем выборку по интервью вашим, по вашим историям, которые были, да, и то окажется, что здесь добрая половина, если. Ну, а какая разница? Ну, это ж так. Своих не бросаем. Своих не бросаем, парни, это что? Расскажите, пожалуйста. Пока вы вместе все. Может, вы коллективно ответите на этот вопрос. Хорошо. История. Работайте, братья. История. Мы сидели втроем в окопе. Это я историю недавнюю рассказываю. Прибежал командир, забрал рацию, сказал: работайте, братья, и убежал. Это как? Что ж, в этом контексте, что это означает? А? Кинул.
Кинул, да? Да не, я понял, что кинул, это понятно, что этому самому, любому. А работаете, братья, здесь при чем? Типа, работаете, братья, это типа мы вас кидаем или что означает? А? Типа мы на вас уложим, а мы пошли. Типа мы на вас поклали. Тоже вариант. Может, кто привет еще хочет передать? Со строя. Привет со строя родителей. С нами переговорить? Можно? Дима, давай за раз всех заберем, кто хочет с нами переговорить. Итого 3 человека. А выйдите те, кто хотел переговорить. Да, кто хочет переговорить, выйдите сюда, мы сейчас сразу с вами пойдем. Можно закурить? Выхватил. Надо руку поближе Нет, вот дай я этому дам, на, вот ты уже стоишь полчаса, на. Парни, на, у меня нет, я тебе дам, смотри, что вы делаете, ребят. Ну что это за российский солдат такой? Говорите. Ссылка на телеграм-канал. На YouTube канал. Да, у нас YouTube Я так заблокирован. понял, только вы выкладываете, да, по-хорошему? Не, мы выкладываем большие. Мы выкладываем большие разговоры. Мы не выкладываем вот это вот, знаешь, типа сел, сядь, представься, привет, пока ушел. Мы выкладываем такие большие истории. Можно обратиться? Да. Я не военный, мне можно обратиться. Второй раз возможно с родными как-то пообщаться? 2-3 минуты. Что? Вот у меня такой же вопрос, как у молодого человека. У меня Жулька должна 19 июня была родить, я уже вот сюда написал. Я, блядь, написал в Харькове в Красный Крест, приехал. 1000 человек хочет пообщаться, Аношка с 14 Это я? камерой. А, нет. С одним глазом. А он с нами не С вами еще общался? не общался. Ну, пообщаемся. Вот.